Я покажу операцию по замене тазобедренного сустава и коленного. Артроз с участками асептического некроза, как головки бедренной кости, так и телопоздушной кости левого тазобедренного сустава и артроз в третьей степени коленного сустава. Первый раз, когда мы встретились, и он увидел, что у меня проблема есть с правым коленным суставом и левый тазобедренный сустав, беспокоит, значит, говорит, с точки зрения биомеханики, Делать надо одновременно по, по диагонали. Какой план у нас? Сначала мы выполняем операцию на левом тазобедренном суставе, то есть выполняем замену левого тазобедренного сустава, устанавливаем бесцементный эндопротез. К следующим этапом мы сразу же переходим на замену сейчас закончится первый этап операции, установка эндопротеза тазобедренного сустава. Пациент стабилен, у нас все прошло по плану, все штатно. Сейчас приступаем к эндопротезированию коленного сустава. Основной этап операции завершен. Мы уложились в график. У нас все прошло штатно, все по плану. Ввиду того, что было выполнено на одном больном все-таки два имплантирования, два, двух суставов, то больной до утра пробует в реанимации под наблюдением. Но сегодня вечером по плану у нас его поднять и постоять или сделать несколько шагов. Это без разговора обязательно. Поднимаем ножки выше, стопу выравниваем, не забываем mm -hmm. за левую стопу ножку разгинаем на ровной ноге представляем правую. Попробуйте с правой ноги. Угу. Вот меняйте, да, надо менять.